Киеве солнце. So we don't have enough women in Silicon Valley. You rock! И случайно вчера нас начали видосить. Говорю, отлично! Очень сложно доказать 5-летнему мальчику, что секс лучше мороженого. Ого! Виталь, давай тогда, Саша, ты на жире. Правда, если ты в стартапе. Продукт можно сделать на коленке. И магия. В жопу изобилить. Just do something you're passionate about. Все. Виталь. А спать таки реально хочется. Издержки нашей профессии. Если ты в стартапе, то это постоянный недосып, все, что связано с «не», и постоянный стресс, поиск вечно каких-то ресурсов, но продолжаешь этим заниматься, потому что интересно, от этого прет. Кристина, пока. Помаши, Крис. Помаши пока. Помаши. Пока-пока. Пока. Ладно, давай. Пока. Давай, Тём. Летая в Сан-Франциско, достаточно часто встречаешь в самолете каких-то девелоперов, стартаперов. Только что была прикольная ситуация, чуваки сидели и делали питч-деку, собирали, наверное, часа 4, и на последнем слайде у них в конце было огромными буквами «Fuck you». Я посмеялся чувакам, говорю, пацаны, оставляйте так. Посмеялись вместе. Ну, на самом деле все мы так делаем. Всего каких-то 18 часов, и мы уже здесь. Наконец-то я добрался домой. Долина встретила дождем. Ну, ничего. А почему домой сейчас, если Линка, наконец, в этот раз я встречу? Расскажу. Здесь на самом деле можно повстречать очень много интересных, прикольных людей. So finally, I met this guy. Yeah. And I met Link maybe like 10 years ago. Something like 10 years ago. I met a guy named Vlad Voskresensky, I think it was. Yeah, the most interesting part that Link is doing a great job because he is connecting a lot of great people in this house. Well, we got good people in the house that are good at connecting each other, because I'm not home quite so often as I used to be. I even can tell that this is my like a second home, because all the time when I'm in Silicon Valley, so I'm staying here. I think there must be a dozen people that incorporated their companies in this house, and all the mail is in that box in the corner there. Yeah. Some of them have not picked it up in a while, even though I tell them, come get your incorporation papers or whatever. The house is almost incubated. This guy just joined Y Combinator. Yeah, also incorporated. It's pretty neat. The house is pretty darn international. I think probably like a couple weeks ago, I was the only person from the U.S. here. Yeah. We had like Brazil. We had a lot of South Americans. We had a whole room of South Americans that were here Really? for different like, incubators and stuff. It was interesting. So we don't have enough women in Silicon Valley. What is up with that? So next time we're going to bring from our countries here. I gotta move to Kiev or something like that. You should. That's You life should. here, you know? That is why I love this guy. I'm going for a date tonight. Yeah. What do you mean? You can see my clean shirt on? In quantitative finance, and I think we have the right skill set for. Вот так вот в долине все и происходит. Я приехал утром, ребята сидели, питчили. Уехал, меня не было часа 3, наверное, я вернулся и до сих пор продолжают. Сидят, питчат, девелопят, едят, все на одном месте. Долина. The businesses are very heavy in that sense, and we felt that there are better solutions to this. Вот это он. Мой любимый CTO. Да, мы так давно не виделись. Да. Поехали поставим машину. Поехали. Я не могу так говорить, Виталий. Так и ты меня сегодня встретил. Давай, это история. Я тебя встретил, я рассказываю тут важную информацию. Подожди. Сейчас я сниму для истории, он Леша. Помаши, Леша. Сейчас решается вопрос. Да. Понятно, все. Всем спасибо. Thank you.
А в долине все веселее и веселее. Выезжаешь в 6 утра и уже стоишь в пробках. В LA немного теплее, чем в Сан-Франциско. Мы когда-то даже брали с собой сюда Роя. Он провел тут, мне кажется, самые счастливые полгода в его жизни. Будущего не знаем, но чтобы не было с нами, остаемся собой. Эй, бро, нас не испортит деньгами, и чтобы не было с нами. Потому что в Калифорнии достаточно хорошо относятся к собакам, и в принципе он был везде. Я чуть ли не в бассейн с ним ходил. Guys, it was amazing day. If you don't know who is this is Jusem. Love you guys. See you. See you in Tomorrowland. Задержали рейс на целый час. Есть, кстати, очень прикольный сервис в Штатах, называется Seat Boost. Когда остается час до регистрации, то если есть свободные места в бизнес-классе, есть возможность поучаствовать в аукционе и задешево очень заапгрейдиться в бизнес-класс. Очень прикольно, но у меня ни разу не получалось. Попробуйте, может получится у вас. Мы встретились, я в гостях у Юлия Зегельмана. Они нам помогают в наших корпоративных делах и, в принципе, предостеречь нас от каких-либо финансовых неудач. Отношения с инвесторами. Скажи самую большую ошибку юридическую с каждого стартапа, когда он только начинает. Ты знаешь, я сам об этом недавно думал. Я думал, что самая большая ошибка — это откладывать юридические вещи на потом. То есть продукт можно сделать на коленке, продать, запустить, и, как правило, последствия достаточно нетрудно потом исправить. И так и надо двигаться вперед. А вот я видел контракты, сделанные на коленке, которые потом стоили миллионы долларов исправить, либо вообще чуть ли не убивали компанию. Поэтому, наверное, самая большая юридическая ошибка — это просто откладывать юридические подробности на будущее. Какая самая большая проблема, которую тебе приходится решать? Наверное, одна из самых больших проблем, как ни странно, это связать свой юридический пессимизм с оптимизмом, который вообще присущ со стартапом и стартапером. Юристы по своей сути риск-менеджеры. Я юрист достаточно предпринимательный и оптимистичный, но все равно трудно иногда объяснить, что, коллеги, вот тут 3% шанс, что может быть очень плохо, поэтому там давайте застрахуемся, потратим деньги или там сделаем какой-то контракт. И стартаперы говорят: да как 3%, да это ерунда, да у нас все растет, мы будем в 97. Ну так тяжело объяснить, что вот когда ты этого не ожидаешь, ты можешь попасть в эти 3%, вот, и тогда будет тяжело. То есть это, наверное, иногда немножко так отрезвлять разными юридическими скучными реалиями, такой общий оптимизм и драйв и задор стартапов. Да, и еще такой предпринимательский вопрос. Вот если выбрать между двумя методиками: быстро и дешево, да, или долго и дорого? Ты знаешь, в предпринимательстве, мне кажется, в стартапах, безусловно, быстро и дешево. Безусловно. Потому что, мне кажется, закон больших чисел, он работает и для стартапов, и для инвестиций. Если ты пробуешь, учишься и запускаешь, закрываешь и опять запускаешь, рано или поздно тебе повезет. Тебе может повезти на 10 миллионов, может повезти на 500, а может повезти на миллиард, никто не знает, но тебе повезет. А вместе с этим я видел истории, которые, просто не понимая их смысла, где люди долго там делают там мобильную аппликацию, там 2 года, миллионы долларов. Зачем? Мы живем в 2017 году, когда ты можешь запустить продукт любой практически консюмерский или даже для бизнеса, и через полгода вообще понять, есть в этом бизнес или нет. Да, отлично. Если не хотите каких-то проблем и
предостерегайтесь и лучше обращайтесь к юристам, потому что, ну, на моем опыте тоже было достаточно много ситуаций, когда все проблемы начинаются позже, и потом приходится решать конфликты. Вот таким людям, как Юлий. Да. Да, спасибо огромное. Спасибо огромное, Егор. Если включить микрофон, вот это еще напряженная штука постоянно. Вот, слушай, а что ты не спросил меня? Я бы тебе дал нормальный, ну, линку на нормальный микрофон. Там есть такой, который не надо включать. Серьезно? Ну да, его достаточно питание. А, еще знаешь, с микрофоном еще какая идея, его надо включать. Это тоже проблема такая. Паша, офигенно крутой дизайн. Мы встретились в самом вонючем месте города, чё? Я хотел тебя спросить, что ты свалил? Ого! На, держи камеру. О, 16:35, нихуя себе, ты вообще... Сколько ты за него дал? 4 за этот сетап? Ты записываешь уже? Да. Йоу, здорово! Меня зовут Павел, если что. Ну просто вы, наверное... Ты же уже представлялся на Ты выкинешь что-то. Ты же по-любому вообще не жалеешь, наверное, что перебрался сюда. Мы сейчас идем по самому офигенному району, он называется Тендерлойн. Осторожно, в говно не вступи. Шприцы везде валяются. Нет, не жалею, здесь классно. Много людей, которые пытаются уехать, они в чем-то сомневаются и стремаются. Да. Вот что для этого надо сделать? Сесть в самолет, прилететь в Америку. Во-первых, перестать сомневаться. Ну, ты просто поживи здесь там месяц, и ты поймешь, что ты там принадлежишь этому месту или нет, и оно тебе принадлежит или нет. Ну и заодно еще походи по ивентам, пообщайся с людьми, может поймешь, что тебе надо будет в жизни. На самом деле у нас люди не умеют продавать себя. А, кстати, у Паши есть прикольный канал в Телеграме, где он рассказывает про жизнь, как дизайнер переехал в Штаты. Это вообще-то публичное упоминание его впервые происходит, потому что... Чувак, у меня на моем канале 3 подписчика, наверное, сейчас. Поэтому я не думаю, что к тебе придет очень много людей. Ты понимаешь, вот смотри, проблема с этой камерой. С каждой... С каждой секундой я снимаю все ниже. Я turn. У меня есть знакомый, который приехал сюда на 3-ю неделю, ему сделали джоб-оффер, и он даже не уезжал. Прикольно. Они ему начали сразу делать визу. Ты должен быть, вот, ну не знаю, очень проактивный. Здесь Америка для проактивных людей. Меня последняя история поразила, как чувак попадал на все абсолютно мероприятия, на концерты, на конференции. Знаешь, что он сделал? Он просто жилет вот этот, который техничку типа носил, его везде пропускали вообще. Свой чувак. Что задумал, то и делай. Давай, все. Это заняло у меня минуту. Заказать телефон и прийти и забрать их. В Штатах, что еще очень здорово, то что ты достаточно много времени экономишь на обычных бытовых вещах. Просто город решил, у нас в центре не курят. Сегодня с Егором будешь спать. И вообще нам пора надувной матрас купить нашей семье. Зачем? Ты хочешь надувной матрас? Зачем он тебе нужен? Тебе он понадобится, поверь. Я умею играть в бадминтон. Я не сказал, что ты не умеешь. Ты сказал, что ты... Я сказал, что ты очень плохо играешь. Очень плохо ты играешь. Бэби, я хорошо играю в бадминтон. Не обманывай себя. Семейная жизнь, она такая. На самом деле это сейчас одни из самых важных людей для меня. Потому что Виталик сказал, что мы не успеваем, поэтому мы должны успеть. Виталий CTO, а Рима QA Engineer. Да. И мы вот часть команды. Мы едим. Виталя, пока мы входим, ищем пюрешку яблочную, можешь дать какой-то совет юным программистам? С матами только. Но сам он будет самый откровенный тогда, да? Самый откровенный, да. Как всегда, ничего не менялось. Ебашить и ебашить. Вот так вот. Вот это самый вкусный M&M's на земле. Она много чего не смотрит, просто потому что ой, не хочу. Ты помнишь, это были первые цветы, которые мы купили, когда мы приехали? Да. Который что? Которые мы купили, когда мы приехали. Виталику? Пучок нарциссов. Подожди. Готов?
О, раз, два, три, давай. Дернулся немножко. Главный, от него делать деривативы. То есть, если ты, разбивать свой главный ключ на цепочке, то есть, это мой главный ключ, это ключ по домашним расходам. То есть, если у тебя какая-то будет скомпрометирован ключ, у тебя будет скомпрометирована одна ветка. Каждый человек такие, вот я хочу подать, они все скидывают все свои транзакции, что они хотят проявить деньги. Общий пул. Он расходится по сети, происходит первоначальная проверка, совсем от Петраса, который просто я хочу перевести, он не может даже подписать. Там сложнее, чем всякие скрипты, нюсы. То есть, ты понимаешь, что ты когда считаешь хэш значение чего-то, у тебя получается случайный набор. И чтобы добиться, чтобы у тебя было много-много нулей, какой у тебя способ есть? Брать это, перебирать. Просто, надеяться, что у тебя попадется такой хэш. Поэтому они берут кучу транзакций и начинают перебирать. И собирают их в блоки, и пытаются для этого блока найти, вот этот, ебаный хэш, где куча нулей. И это постоянно друзья меняется. Собственно, у меня теперь есть объяснение, почему вот здесь вот еще Чарли Чаплин есть. Да, Димка, можешь рассказать про этот город еще раз вкратце? Это город Найлс в Калифорнии, прямо рядом с разломом в горах, где проходит железная дорога, и здесь и есть тот самый сортировочный центр, в котором разводили вагоны на разные направления вплоть до Лос-Анджелеса, которые пересекли континент. Недавно был фестиваль марихуаны, каннабис фестивал и так далее. И этот город сейчас знаменит тем, что здесь находится самый настоящий кинотеатр немого кино. В том кинотеатре, в котором в свое время прокручивал свои пилотные проекты Чарли Чаплин. Чарли Чаплин снял 9 фильмов в этом городе. Это был его практически дебют, после которого он уехал в Лос-Анджелес, где началась его совершенно звездная карьера. Да, Дима очень мой хороший товарищ, предприниматель, менеджер и вообще очень вдохновляющий человек. Стоит ли работать где-то в какой-то корпорации до того, как ты делаешь свой стартап? Я считаю, что да. Это такой твой Вьетнам там, или Афган, я не знаю. В хорошей корпорации тебя учат многим вещам, которым потом просто поздно учиться. Корпорация всегда это хорошая школа, особенно если это хорошая корпорация, типа там Procter & Gamble там, или Unilever, то есть не токсичные. В Procter & Gamble, ты в General Motors был, да? Я работал в Procter & Gamble, в Benckiser, я работал в Toyota в свое время, все в маркетинге. Эти компании мне много чему научили на самом деле. Вот. И именно не эти компании во мне воспитали аллергию к корпоративному, именно второсортные компании, которые платили хорошо, но были не так прекрасные. Пойти поработать на корпорацию всегда имеет смысл. Даже если это будет провальный экспириенс, когда вас через 3 месяца оттуда выгонят, или у вас самого начнутся настолько сильные тошнотные позывы, что вы просто не сможете там находиться и просто уволитесь по собственному желанию. А все равно это не имеет смысла делать. Скажи, вот ты 100% один из тех людей, когда ты чувствуешь, что даже на 100%, если ты несчастлив на том месте, где ты находишься, надо бежать оттуда. Да, я был в ситуации, когда, например, я решил, что я буду работать на highest bidder, то есть на ту компанию, которая мне предложит самую высокую зарплату. И у меня таких ошибок в жизни было 2. То есть первый раз я продержался 5 месяцев, мне очень хорошо платили, но это была ужасная компания с ужасными людьми, с ужасными целями и с нулевой этикой. Вот. Ну и второй раз я просто не верил в то, что они делали, что в принципе в итоге потом оказалось правдой. Конечно, эту ошибку тоже я бы сделал разок на вашем месте, если вы можете это позволить с точки зрения финансов и времени. Закаляет очень сильно. Да, закаляет для того, чтобы не отвлекаться потом на мысли о том, а может быть было бы правильно, если бы я вот так сделал. Понимаете, нужно, как сказать, очень сложно доказать 5-летнему мальчику, что секс лучше мороженого. Поэтому я сильно пропагандирую быстренько попробовать секс, чтобы разбираться, что из них лучше. Скажи какой-то один совет, вот длиной там в 10 секунд, самое важное, вот чуваку, который только начинает делать свой стартап. Persistence. That's fucking it. Сегодня Вегас. Йоу. Вот такое вот получилось у меня видео из того, что я успел поснимать за эту неделю. Хотелось бы, конечно, сделать это на какой-то постоянной основе, потому что мне нравится снимать кусочки какие-то из жизни, из них потом что-то сделать интересное.
Но это съедает, конечно, безумное количество времени. И, не знаю, получилось показать, наверное, 10% от всего, потому что иногда просто это неуместно с камерой кому-то что-то рассказывать, особенно если где-то в работе. Но, не знаю, думаю, получилось неплохо. И я, конечно, бы постарался в дальнейшем делать это на постоянной основе. Ну, посмотрим. А так, поддержите лайком, не забудьте подписаться на канал. И всех обнял, всем мир. We are who we are because of that shit. So no, I don't wanna be in a perfect world where nothing ever goes wrong. Far, far away from me, no. Water from the tears, I wonder how they ever go. Я не самый лучший влогер, потому что я пропускаю все время самое интересное. Только что чувак закидывал ананасы в кофе. Ананасы в кофе.